Сквозь гор и цветущих долин текла река, исчезая вдали. Прекрасней не было страны, где рождались баллады и сны. В дорогу звал глаз таинственных гор. Три сына там покидали свой дом. Один был горд, другой упрям, а третий был сердцем смирен. Слова отца были грусти полны, в любви моей выросли, как цветы. Что ждет вас там, в чужих краях, да хранит вас молитва моя. И звучало в ответ эхо горных вершин. Сохраните богатство души и любви нескончаемый свет.